Здравствуйте, зовут меня Панафенова Ольга. Я прошла курс Татьяны Анатольевны Богдановой «Жизнь без кашля». О курсе я узнала, так как была подписана на пульмонолога Богданову Татьяну Анатольевну. И решилась, потому что совершенно не знала, что же мне делать с постоянным и периодическим кашлем у своей дочери. Любое вирусное заболевание вызывало у нас бронхообструкцию. Курс Татьяны Анатольевны уникален. Это прежде всего тренинг. Ты его не просто слушаешь или читаешь, а именно прорабатываешь все упражнения. И впоследствии эти методики внедряются в твою жизнь на уровне навыков. То есть в конце курса мы получили разработанный алгоритм здоровья. И можем сейчас его применять. И надеюсь, что следующий эпизод ОРЗ у Ани пройдет гораздо легче. Курс учит выводить мокроту. И моя 7-летняя дочь с помощью этого курса сама смогла вывести себе мокроту. Курс учит читать мокроту, разбираться в ней. И уже как-то корректировать свою жизнь. Я бы этот курс рекомендовала всем, кто имеет бронхолегочные заболевания, а также и не только, потому что я сама не имею активного бронхолегочного заболевания. У меня оно было тоже в детстве. Это связано было с гиперактивностью бронхов, в котором я как бы переросла, как сейчас это мы так думаем. Так вот, я сама после тяжелых нагрузок неправильно дышала, у меня была одышка. А теперь, благодаря курсу Татьяны Анатольевны, любая тяжелая нагрузка, подъем этажей мне даются легко. Я полностью не испытываю одышки, хотя ковид я перенесла в декабре. Татьяна Анатольевна – врач от Бога, который максимально уделяет свое внимание каждому обучающему. Я очень рекомендую курс всем и с бронхолегочным заболеванием, и без. И благодарю всех создателей курса за этот курс. Это глоток свежего воздуха. Спасибо большое.